В Рио губернатор Хабаровского края Михаил Дегтярев установил перед своей приемной металлоискатель и усилил охрану из-за угроз свой адрес, в том числе от тех, кого оттащили от корыта. Он объяснил это на пресс-конференции об итогах первых 100 дней работы в администрации региона. «Я не чувствую себя в безопасности, я усиливаю охрану, я ввожу в соответствии с рекомендациями службы безопасности меры, которые введены во всех субъектах Российской Федерации и во всех органах власти. Почему-то, кроме хабаровского правительства», отметил он. «Поступают угрозы, есть агентурная информация, мы слишком многих оттащили от корыта. Это не может нравиться некоторым. Поэтому да, служба безопасности работает и будет работать. У нас в дом правительства может зайти сегодня любой, с оружием, с чем угодно. И в общем-то это ненормально». Чиновник также сказал, что продолжит ходить на домашние матчи хоккеистов Амура, несмотря на то, что болельщики негативно отреагировали на его появление на трибуне. Такое поведение зрителей его не обижает. «Меня вообще везде плохо встречают. Это нормально. Вся моя карьера связана с заходом в агрессивную среду. Вся карьера с первого дня в политике. Встречают по-разному на хоккейных матчах. Буду ходить обязательно. Я председатель попечительского совета. Я несу ответственность за клуб, за его будущее, за радость наших болельщиков», сказал Дегтярев. «Если там кто-то посвистел, кто-то покричал, меня это не задевает. Я их всех люблю, всех наших болельщиков, и не обижаюсь. Нормально, это эмоции, спорт. Мне от этого, как говорится, плохо не становится. Пусть все выражают свою позицию открыто и нормально». Также Дегтярев заявил, что в Хабаровском крае тотальный развал экономики и власти. Причем это заслуга не только Фургала, но и его предшественников. Государственная власть в Хабаровском крае, по его оценкам, 5-7 лет отсутствовала. Вдобавок депутат заявил, что нужно поставить памятник Путину. «Я считаю, что ему надо вообще памятник поставить, где только можно. В первую очередь в Крыму. 2 миллиона человек живы, здоровы и счастливы благодаря тому, что они проголосовали на референдуме, а он взял на себя ответственность принять политическое решение». Накануне Дегтярев сообщил, что ему удалось сформировать команду для управления регионом. «Мы серьезно заложили фундамент на будущее. Команду сформировали», отметил в Рио главы региона, добавив, что 2 министра еще остаются под вопросом. Однако в целом команда понятна. Депутат заверил, что объехал много регионов края. Он намерен продолжать встречи с жителями. Для поддержки канала ставь лайк, обязательно подписывайся, пиши в комментариях свою точку зрения, и если не хочешь пропустить видео, жми на колокольчик. Популярное издание опубликовало расследование о недвижимости семьи патриарха Кирилла. Журналисты обнаружили у семьи священнослужителя, призывающего паству к скромности, 7 квартир, дом и долю в нежилом помещении. Из найденных изданием квартир 3 принадлежит лично патриарху, в том числе квартира площадью 145 квадратных метров в доме на набережной, стоимость которой оценивается в 70 миллионов рублей. Квартира площадью 38 квадратных метров на Николаямской, 43/4 в Москве, которую оценивают в 12 миллионов рублей, и квартира площадью 83 квадратных метра на Большеохотинском проспекте в Санкт-Петербурге стоимостью в 9 миллионов. Издание отмечает, что изначально 2 из этих квартир были записаны лично на Кирилла, но сейчас в Росреестре информации по ним нет. У недвижимости отсутствует собственник. Троюродной сестре патриарха Елене Холодовой принадлежат квартира на Расплетина 21 в Москве стоимостью 22 миллиона рублей и квартира на Одесской 2 в Санкт-Петербурге стоимостью 10 миллионов. Другой троюродной сестре Кирилла, Лидии Леоновой, принадлежат еще 2 квартиры в Москве и Санкт-Петербурге оценочной стоимостью 47 и 42 миллионов рублей соответственно. Также на нее записан дом стоимостью 10 миллионов в поселке Зеленая Роща 1 в Одинцовском районе Москвы и треть нежилого помещения на набережной Крюкова канала в Санкт-Петербурге. Одну из квартир, как выяснило издание, подарил Лидии Леоновой бизнесмен Александр Дмитриевич, деловой партнер Никола Саваретти, советник комиссии Мальтийского ордена в России. В начале 2000-х мэрия Москвы заставляла его снести надстроенный этаж с мансардой в доме с видом на Кремль, но кто-то неизвестный помог бизнесмену быстро решить проблемы, и вскоре Леонова получила щедрый подарок. Ее троюродный брат Кирилл тогда был митрополитом и состоял в хороших отношениях с властями. Накануне в Екатеринбурге у храма на Крови появилась новая работа уличного художника Славы ПТРК, посвященная богатству патриарха Кирилла. На рисунке глава Русской Православной Церкви изображен в виде мультперсонажа миллиардера Скруджа Макдака, купающегося в золоте. Как художник написал на своей странице в Facebook, это новая версия рисунков, выполненных 10 лет назад на этом же месте. Как быстро летит время, в этом году отмечаю десятилетие одного из первых моих рисунков, Патриарх Копилка. В 2010-2012 было сделано 4 версии, после чего был долгий перерыв. И вот теперь сделал новую версию на том же месте. Богатство растет, жить все радостнее, чего и вам желаю, написал художник на своей странице в соцсети Facebook. Ставь лайк, если интересны эти темы, не забудь подписаться, жать на колокольчик и оставить свой комментарий. Россия теряет влияние в постсоветском пространстве, которое десятилетиями считала зоной своих интересов. Об этом заявил украинский журналист Дмитрий Гордон. Он обратил внимание на то, что на границах России продолжается нестабильность. Вспыхнуло везде уже. Украина горит, Беларусь проблема, Нагорный Карабах проблема, Кыргызстан проблема. Уже не знаешь, где гасить, что первое гасить, заявил журналист. Он констатировал, что гасить России сегодня уже нечем. Боеспособность ее армии во многом является фикцией. Ракеты ржавые стоят, они хорошо летают только на бумаге, отметил журналист. Он напомнил, что на Россию
также обрушились проблемы с эпидемией коронавируса, экономикой, санкциями. Ухудшил положение усугубившийся конфликт с Западом из-за отравления химоружием оппозиционера Алексея Навального. И вот так оно все накапливается, и в конце концов как бабахнет? Однозначно бабахнет. Выхода нет другого, констатировал Гордон. Накануне житель России записал видео и показал президенту Путину, какой Россия стала за годы его правления. Причем молодой мужчина показал далеко не забытый богом город, а культурную столицу, Санкт-Петербург. Бывшие в употреблении вещи, посуда, домашняя утварь, книги и еще много чего выставлено на продажу на стихийном рынке в Санкт-Петербурге. Причем на кадрах видно, что россияне, вышедшие на улицу, отдают самое последнее, чтобы заработать копейку. Как пишет блогер Витаускас Ньюпост, разместивший видео в своем телеграм-канале, как хорошо, что Путин спас Россию от проклятых голодных 90-х. Автор этого видео показал реальную Россию, а не ту, о которой говорят Путин и его чиновники. Не ту Россию, о которой рассказывают на своих медиаресурсах пропагандисты. Россию, в которой есть бедно одетые люди, выносящие на барахолку в надежде заработать на хлеб или на лекарства, может быть последнее. Одежду, обувь, посуду, домашнюю утварь, книги. Все это разложено или на асфальте, или на искрошенной тротуарной плитке, так как барахолка стихийная и размещается просто на улице. И сами торгующие выглядят так, что новые вещи они, скорее всего, последний раз покупали себе не 1 год назад. Вова, сейчас я покажу твою Россию во время твоего правления. Народ, сегодня 2020 год. Город Санкт-Петербург. Метро Удельное. Вот, Вова, твоя политика. Уровень жизни в Российской Федерации. Так прокомментировал видео, снявший его россиянин. Очень часто в хвалебных одах Путину его сторонники утверждают, что именно благодаря их кумиру, пришедшему к власти в 2000 году, в России прекратились голод и беспредел 90-х. Но видео, снятое в 2020 году, видно, насколько сыто живет сейчас путинская Россия. Ставь лайк, подписывайся, не забывай про колокольчик и обязательно выскажи в комментариях свою точку зрения. От Ройзмана до Быкова. Несколько историй, как Кремль избавляется от непослушных политиков. Депутат Заксобрания Иркутской области Андрей Левченко, сын бывшего иркутского губернатора Сергея Левченко, был задержан в конце сентября по делу о мошенничестве в особо крупном размере. Дело завели в феврале прошлого года. Оно касается хищения средств Фонда капитального ремонта многоквартирных домов Иркутской области. В рамках этого дела уже предъявили обвинение директору ООО «Звезда» Олегу Хомуляку. Следователи полагают, что Левченко также причастен к хищению. Как рассказал адвокат отца и сына Левченко Дмитрий Аграновский, Мосгорсуд рассматривает апелляционную жалобу на арест Левченко-младшего. На сегодняшний день следствие не предоставило никаких доказательств его виновности. И непонятно, почему его надо было арестовывать именно 28 сентября, ведь дело тянется уже больше года. Я не вижу здесь ничего, кроме политики, заявил Аграновский. Иркутский обком Компартии называл задержание Андрея Левченко частью грязной кампании и травли его отца. Лидер КПРФ Геннадий Зюганов осуждал действия силовиков и даже обращался к президенту Владимиру Путину по данному делу. Обращение, правда, осталось без ответа. Бывший глава Екатеринбурга Евгений Ройзман говорит, что в первый раз политическое уголовное дело на него пытались завести в 2003 году, когда он избирался в Госдуму. Каждый раз, как только начиналась моя политическая активность или приближались выборы, как из мешка начинали сыпаться дела, которые оканчивались ничем. Возбуждали их всегда громко, с пресс-конференциями, а заканчивали тихо и незаметно, говорит Ройзман. По его словам, в очередной раз ему намекнули, что на него могут завести уголовное дело, когда Ройзман заявил о возможности баллотироваться в Госдуму в 2021 году. Анатолия Быкова задержали 7 мая. По версии следствия, Быков в 1994 году заказал устранение 2 жителей Красноярска, Кирилла Войтенко и Александра Наумова. Ранее следователи задержали непосредственных исполнителей. Одним из них был Владимир Татаренков, который и дал показания на Быкова. Сам Анатолий Быков не давал никаких показаний по уголовному делу. На прошлой неделе адвокату Быкова удалось добиться смены меры пресечения содержания под стражей на домашний арест. Но буквально через несколько часов после судебного решения Быков снова был задержан в рамках следствия по еще одному уголовному делу об организации убийства по найму. Также на Быкова возбуждено и 3-е уголовное дело. В Красноярском крае Быков заметный бизнесмен и политический игрок. В 90-е годы он возглавлял совет директоров ОАО «КРАС» и Федерацию бокса России. В начале нулевых обвинялся в совершении ряда тяжких преступлений. Был приговорен к условному сроку. Судимость сняла в 2005 году. Быков избирался депутатом Краевого Заксобрания с 2007 года от Патриотов России, но в 2016 году после ужесточения требований к кандидатам его не пустили на выборы. К тому времени местное отделение Патриотов России при поддержке Быкова выиграло у единороссов выборы в Горсовет Красноярска, а кандидат партии стал мэром города Назарово. В этом году у Быкова истекал запрет на выдвижение. Экс-депутат не собирался терять время. В начале года Быков вел переговоры о выдвижении в Госдуму России от партии Родина. Источник, знакомый с ходом переговоров, рассказывал изданию, что вопрос Быков мог обсуждать с лидером партии Вячеславом Журавлевым. Ставь лайк, если интересны эти темы. Не забудь подписаться, жать на колокольчик и оставить свой комментарий.